Свиронежцы, наши гости, вашему вниманию мы предлагаем литературно-танцевальную композицию, подготовленную детскими объединением «Школа танцев Драйв» и театральной мастерской «Настроение». Победа в каждом из нас! Смотря подолгу, я с высокого крыльца выходила утром на дорогу каждый день встречать с войны отца. Оживленный сельский перекресток, как поток перед глазами плыл, папу разглядеть совсем непросто. Лица, сапоги, колеса, пыль. Мимо все, и гаснет радость встречи. С фронта не пришел. Жизнь всегда полна противоречий, словно в душу детскую укол. Голос биты, kleines Mädchen биты. Пленный немец пальцем поманил, фото протянул мне, meine Kinder. Я бежала, что есть сил. Долго выходить одна боялась, а когда решилась, наконец, на дороге встреча состоялась. Хорошо, когда живой отец. По 14 лет в усталые лица глядело суровое время, но каждый в себе довоенное детство нашел, как только рабочую премию, банк варенья пред нами мальчишками кто-то поставил на стол. И вот над заводом, над лесом, в снегу задремавшим, среди подступившей внезапно к сердцам тишины, повеяло чем-то давно позабытым, домашним, как будто бы не было больше на свете войны. Ах, банка варенья, простое и верное средство напомнить о том, что как жизнь у людей не горька, но будет еще у мальчишек и солнце, и детство, и синее небо, и запах простого цветка.
порог. На окошке на девичьем все горел огонек. Родовая семья, всюду были товарищи, всюду были друзья. Но знакомую улицу позабыть он не мог. Где ж ты, девушка милая, где ж ты, мой огонек? Приговоры ждут. Старик прикрыл полой шубейки внука, гладил по вихрастой голове, а в сердце сжала боль. Такая мука! Лишиться двух кормилиц и сыновей, погибли в первый день войны под Брестом. Старуха, мать, ушла за ними вслед. На фронт в медсестры подалась невестка. Вестей не шлет, жива она или нет, пообещал старик сберечь сыночка. А что теперь? Согнали фрицы всех сельчан в амбар, подняв с постели ночью. Здесь липкий страх, а там за дверью смех. Неужто расстреляют? Как же дети? Их 30 человек, все мал-мала. Матвейка мой, я за него в ответе. Зачем его невестка привезла? Остался бы в Саратове. Быть может, все было бы иначе. Что теперь? Не расстреляют. Немец же не зверь! Запахло керосином. Подозрение шпарило сознание старика. Неужто же живьем? Еще мгновение. И сжалась в гневе крепкая рука. Взметнулось пламя, закричали люди. Стенаниями наполнился амбар. На месте казни радовались судьи, приветствуя неистовый пожар.
а в нем горели дед и внук Матвейка. Вознесся к небу вопиющий глаз, играет поминальную жалейка о тех, кто принял муки в смертный час. Под Шанелью вдвоем теплее.
на продрогшей гнилой земле. Знаешь, Юлька, я против грусти, на сегодня на не в счет. Дома в яблочном заколустье мама, мамка моя живет. У тебя есть друзья любимые, у меня лишь она одна. Пахнет в хате квашней и дымом, за порогом бурлит весна. Старой, кажется, каждый кустик беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня на не в счет. Отогрелись мы еле-еле, вдруг приказ выступать вперед. Снова рядом с сырой шинелью светлокосый солдат идет. С каждым днем становилось горше, шли без митингов и знамен, в окружение попал подорше наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку, мы пробрались по черной ржи, по воронкам и буеракам через смертные рубежи. Мы не ждали посмертной славы, мы хотели со славой жить. Почему же в бинтах кровавых светлокосый солдат лежит? Ее тело своей шинелью укрывала я, зубы сжав. Белорусские ветры пели о рязанских глухих садах. Знаешь, Зинка, я против грусти, на сегодня она не в счет. Где-то в яблочном захолустье мама, мамка твоя живет. У меня есть друзья любимые, у нее ты была одна. Пахнет в хате квашней и дымом, за порогом бурлит весна. И старушка в цветастом платье у иконы свечку зажгла. Я не знаю, как написать ей, чтоб тебя она не ждала. Старела мать за много лет.
остался, остался жить. Просит мать о сыне повторить. На день в один платок закутались вдвоем. И тихо-тихо стало в Ленинграде. Один стучат, родился метроном. И стыли ноги, томилась свечка. Вокруг ее слепого огонька образовалось лунное колечко, похожее на радугу слегка. Когда немного посветлело небо, мы вышли за водой и хлебом и услыхали дальний канонады, рыдающий тяжелый мерный гул. То армия рвала кольцо блокады, вела огонь по нашему врагу. А город был дремучий и убранный. Уездные сугробы, тишина. Не отыскать в снегах трамвайных линий. Одних полозьев жалоба слышна. Скрипят, скрипят по Невскому полозья. На детских сапках, узеньких, смешных кастрюльках воду голубую возят. Дрова и скарб умерших и больных. Так с декабря кочуют горожане. За много верст в густой туманной мгле, в глуши слепых обледеневших зданий, отыскивая угол потеплей. Вот женщина ведет куда-то мужа, седая полумаска на лице, в руках бидончик. Это суп на ужин. Свистят снаряды, свирепеет стужа. Товарищи, мы в огненном кольце! А девушка с лицом заиндивелым, упрямо стиснув почерневший рот, завернутое в одеяло тело. Ноктинское кладбище везет. Везет, качаясь, к вечеру добраться. Глаза бесстрастно смотрят в темноту. Скинь шапку, гражданин, проводит ленинградца, погибшего на боевом посту. Скрипят полозья в городе, скрипят, как многих нам уже не досчитаться. Но мы не плачем, правду говорят, что слезы вымерзли ленинградцам. Нет, мы не плачем, слез для сердца мало, нам ненависть заплакать не дает. Ко мне взывает братская могила на Охтинском, на правом берегу. Как мы в ту ночь молчали, как молчали, но я должна, мне надо говорить с тобой, сестра, по гневу и печали. Прозрачны мысли и душа горит. Уже страданием нашим не найти ни меры, ни названия, ни сравнения, но мы в конце тернистого пути. И знаем мы, что близок день освобождения.
По традиции 9 мая мы среди сотен миллионов людей планеты желаем друг другу только мира и добра. День Победы – самый желанный праздник, самый массовый в России, ведь он единит память нескольких поколений, дает чувство гордости каждому за свою страну. В честь знаменательной даты 77 лет Великой Победы, великого народа, Великой войне мы поем «День Победы». Исполняют все участники концерта. Как он был от нас далек, как в костре под тушем таял уголек. Мы лёсы, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы, порохом трава. Это праздник с сединою на лицах. Приближали, как могли, этот день победы. Приближали, как могли, этот день победы. Порохом трава, это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы. Всего всем доброго, счастья, здоровья вам и вашим близким, мирного неба над головой, добра, с Днем Победы! И мы еще раз...